Добрый день, друзья. Время без 10, час, а я сходила в магазин. Прошел дождик, обещали сегодня дождь. Ветер сильный, сижу на площадке. Вон как деревья колышут, кусты колышут. Никого нет, на площадке листья, шурум крутит. Посмотрите, как листья крутит. От ветра прямо крутит. А я сходила в магазин, пришла. Вот села здесь, сижу. Купила диски, вот такие два разные. Я самая, и первым делом какие-то двое. Творог купила 5%, 69 рублей. Вот такие салфетки купила 27 рублей. Пошла за тыквой, а тыквы нет. И баклажаны не очень. И вот взяла две штуки. А мне овощи надо будет делать. Два кабачка вот таких. Палочки. Ватные палочки. Горошек. Коллекция дымыч, сырокопченая колбаса. Отличная написано. Не знаю, не брала такой, взяла половинчику. Что-то она недорогая. Была по 200 с чем-то, около 300. По скидке 169 рублей, что ли. Огурцов купила немного. Что я еще купила-то? Адыгейскую соль. Адыгейскую соль вот такую купила. У меня заканчивается вот такая адыгейская соль. Ну, в общем, на 1000 рублей всякого. Вафли опять купила. Что еще купила-то? А, банку икры кабачковой купила. Ну, в общем, банку икры кабачковой купила. Все по акции. Вот я купила почти около 100 рублей скидка. В общем, ватные диски 99, а одна бесплатно получилась. А пошла я купить тыкву, это самое, кабачки, баклажаны, а тыквы нету. В магазине, говорит, не завезли, а куда-то идти еще. Мне уже пакет приличный, уже я никуда не иду. Сегодня говорят, это самый какой-то праздник, а я не знаю. Не знаю, какой праздник. Но поздравляю с праздником, а какой, не знаю. Всем желаю. Сегодня ничего не готовила, вот вечером буду готовить. Еда есть. Суп еще там у меня на 2 раза есть. Овощи на 1 раз. Овощи-то, может быть, и сделаю сегодня, а может завтра. Картошку пюре вчера делала, ела с мясом на ужин. И овощей немножко. Еда есть. Надо доедать, что есть. Не успеваешь съедать то, что готовишь. Погода 20 градусов, но ветер очень. То стихает, то сильнее. Вот сейчас задувает. Я так сидела, мне прям капюшон вот так на голову оделся. Вот так. Какой ветер. В куртке, в кофте, в спортивных штанцах. Подруги звонили мне: Нина, приезжай завтра, суббота, а я, наверное, в такую погоду не поеду. В прошлый раз ездила в кроссовках, они еще новые. Так ноги намяла. Не разношенные еще.
А там с автобуса на трамвай надо все равно идти. И там мы гуляли, к фонтану ходили, гуляли, смотрели цветы, которые уже увядали под домом, красивые такие мальвы. Гуляли с девчонками. Ну ладно, здоровья потихоньку, всех обнимаю, люблю. Всем желаю здоровья, счастья, любви, благополучия, мира. Всем пока.